В Верпине капитальный ремонт дороги на улице Славянский. Здесь будет полностью заменено основание, заменено асфальтовое покрытие, сделаны тротуары. После реконструкции дорога будет односторонняя. Почему односторонняя? Поскольку предусмотрены парковки для автомобилей. Если сейчас посмотреть на улицу, то видно, что в принципе она и сегодня односторонняя. И мы просто решаем вопрос заторов в центральной части города. Прекрасно, оно разгрузит, потому что улица достаточно узкая. Дом построенный, здесь никуда от этого не деться, люди будут выходить, поэтому будет немного легче. Мы за. Да нормально, наверное, чтобы можно было проехать свободно, а то уже два года тут или три езжу, и тяжело, конечно, и до стройки, а сейчас уже лучше. Дорогу зроблять высшую, а тротуар ширшим, адже цією улицею в основном ходят люди. А в в часом, как не крути, все роблять для людей.